Ну, очевидно, что основной клинической проблемой, которая у больных с тяжелым течением COVID-19, это развитие ОРДС-синдрома. Ну, здесь некоторые есть понятийный диссонанс, потому что вот мне сложно сказать, какое на сегодняшний день современное определение ОРДС. Ну, в общем-то, какой-то редакции этого определения, которое было дано в 1994 году, на сегодняшний день еще не произошло. Ну и поневоле, что идеальный синдром ОРДС – это когда основным патогенетическим фактором является нарушение проницаемости альвеоло-капиллярной мембраны с развитием некардиогенного отека легких. Ну, в общем-то, авторы, которые предложили в 1968 году, в 1967-м Петти и Элсбах, они, в общем, предполагали, что это типовой процесс, есть общие физиологические механизмы, ну, и развивается все, которые... Эта проблема возникает у многих больных, которые находятся в критическом состоянии. Но уже, в общем-то, накопленный опыт уже в скором времени дал понять, что, конечно, от причин развития дыхательной недостаточности есть, в общем-то, и физиологические, клинические особенности ее развития. Вот, в частности, вот были выделены прямые и непрямые причины развития дистресс-синдрома. Ну, наиболее очевидным, как бы, прямой причиной является пневмония. Известно, что вот, в частности, при бактериальной пневмонии есть особенности изменения механики дыхания, как правило, в общем-то, рекрутабельность больных этих не очень хорошая. В ряде случаев может быть сохранен комплайнс, но что несколько отличает нас от классического понимания дистресс-синдрома. Дистресс-синдром, вызванный прямыми причинами, он как раз по патогенезу все-таки ближе к той ситуации, когда основной патогенический фактор является нарушение проницаемости альвеоло-капиллярной мембраны. И здесь основная популяция больных, которую мы видим проявление такой дыхательной недостаточности, больные сепсис. Исходя, в общем-то, из сложившейся канвы, ну, поневоле мы будем сравнивать ОРДС, который развивается при COVID-19, с тем ОРДС, который возникает при другой патологии. Ну, известны общие механизмы развития артериальной гипоксемии. Ну, кстати говоря, ОРДС – это, по сути, сегодняшний день клинический термин, который обозначает острую гипоксемическую дыхательную недостаточность. Ну, более того, ОРДС нам позволяет ранжировать ее тяжесть. Ну, в то же время мы понимаем, что не особо мы учитываем особенности его развития, не особо учитываем причины его развития. Основные механизмы артериальной гипоксемии тоже хорошо известны. В первую очередь, нарушение вентиляционно-привезенных отношений и крайний вариант которых является шунт. Нарушение диффузии и патологическая ситуация также являются причиной развития гипоксемии, но они, наверное, имеют менее важное значение. Напомню, что, в общем-то, уравнение шунта, известная из классической физиологии, она описывает, по большому счету, причины нарушения оксигенации артериальной крови. Ну, на основании формулы шунта мы понимаем, почему у нас основным диагностическим критерием степени нарушения оксигенации является альвеолово-артериальная разница, либо ее суррогаты, в частности, как отношение к ПО2, к ФиО2. Более того, здесь хочу напомнить, что есть понятие абсолютных шунтов, которое называет это часть легких, в которых соотношение, прошу прощения, это часть легких, в которых, в общем-то, нет вентиляции. И есть так называемый относительный шунт. Это участки легких, которые резко нарушены на региональном уровне вентиляции, но и нарушено отношение вентиляции к перфузии. Когда же мы рассчитываем уравнение шунта, то по сути мы считаем общую степень несоответствия вентиляции к перфузии, а не, естественно, не абсолютный шум. Основная лечебная концепция, которая сформировалась вот за 4 десятилетия, все-таки в основе лежит патогенез некротигенного отека легких. Ну и понятно, что основной способ поддержания газообмена, основные ориентиры респираторной поддержки – это правильный подбор давления в дыхательных путях, чтобы обеспечить соблюдение протективной стратегии, не нарушить функцию сохранившейся легочной ткани, в то же время обеспечить стабильность легких, увеличить объем легких за счет расправления альвеол, которые у нас спадаются на выдохе. И также с помощью маневра регулирования альвеол мы можем увеличить объем легких в процессе проведения респираторной поддержки. С этих позиций, конечно, эпидемия нам дала совершенно новое явление, то есть новый вариант развития ОРДС. И уже на ранних, когда поступили первые больные, в общем-то, очевидно, были клинические особенности течения дыхательной недостаточности. В частности, конечно, у всех на языке это отсутствие дисноя при наличии достаточно выраженной гипоксемии. Как правило, поскольку у нас на данный момент широко распространена была КТ-диагностика, в большинстве случаев на начальных этапах, в раннем этапе заболевания, объем повреждения легочной ткани не соответствовал степени развития гипоксемии.
Ну, по большому счету, опять-таки, небольшой объем проведения легочной ткани, то есть это сохранен объем легких. Ну, и уже клиническая понять, как правило, кроме в ранней стадии заболевания, несмотря на выраженное нарушение экзамена, рекрутабельность пациентов, ну, опять-таки, сохраненного объема была очень низкая. С этих позиций, в общем-то, уже появились публикации, которые посвящены патогенезу развития дыхательной недостаточности при COVID-19, ну и в том числе было отмечено, что тут, в отличие от традиционного, где повреждается, скажем так, все-таки именно альвеолокапиллярная мембрана со стороны альвеолы, то в данном случае здесь может быть ведущим патогеническим фактором было развитие васкулопатии и тромбоза. Хочу напомнить, что, в общем-то, традиционный так называемый РДС имеет свою определенную стадийность, прошу прощения. Но известно, что, в общем-то, применение маневров респираторной поддержки, которые направлены на подбор давления в дыхательных путях, он эффективен ограниченное количество времени, а именно в период эксудативной стадии развития острого респираторного дистресс-синдрома. Впоследствии происходит ребендлирование легочной ткани, активизируется процесс префлорации, ну и легкие меняют структуру, и, соответственно, давление не оказывает такого эффекта. Легкие становятся менее рекрутабельны, нет такого эффекта ПДКВ, поэтому даже появился термин, как поздний ОРДС. Собственно, в ранней стадии заболевания мы именно обеспечиваем экзамен с помощью подбора дыхательных путей. Через 8-10 дней, как правило, этот подход утрачивает свою эффективность. Опять-таки, напомню, в связи с дренированием легких. Ну и в ранней стадии, то, что сегодня уже не раз вспоминалось, именно диффузное алярное повреждение, она тоже имеет свою стадийность, но вот такое классическое проявление, а именно гиалиновая мембрана, отек интерстиция, некроз левиоцитов, это именно как раз касается оксидативной стадии. Уже, ну, при COVID-19, в общем, такой стадийности, как при типичном РДС, в общем-то, мы не обнаружили. Как раз вот именно процесс идет несколько иным порядком. То есть в ранней стадии мы как раз наблюдаем сохраненную комплайнс легких, несмотря на и низкую рекрутабельность, несмотря на выраженное и существенное нарушение оксигенации. К сожалению, полностью как бы какие-то ответы, в общем, чем отличается ОРДС морфологически при ковиде от типичного ОРДС, ну, наверное, на сегодняшний день не получено, потому что данные в отношении патологической анатомии это крайне разнятся. В частности, и часто наблюдает и типичный ДАП, и паттерн так называемой фибринозной организующей пневмонии. Ну и, конечно же, большинство как бы, специалистов все-таки считают, что очень часто находят линии тромбоза. Хотя, честно надо сказать, подобные изменения можно найти при ОРДС другой этиологии. Тем не менее, уже первые пациенты, в общем-то, как бы все-таки в основе именно клинические различия. И первые пациенты дали возможность всем известным коллегам выпустить публикацию, посвященную как раз атипичному ОРДС. В чем заключается атипичным? Ну, вот в данном случае объективно марки, что при ОРДС отношение фракции к фракции безжирной ткани изменьшено, но составляет приблизительно 1,25 с соответствующим разбросом. При ОРДС, вызванном ковид, это соотношение составило около 3. То есть о чем говорят, что совершенно не соответствует объем деаэрированной ткани той степени оксигенации, которую мы наблюдали. Кроме того, на картинке показано, что у пациентов в ранней стадии заболевания, как правило, сохранен комплайнс системы дыхания. В частности, среднее значение вот тех пациентов, которые были, авторы взяли в исследование, составляло порядка 5 сантиметров водного столба. Это абсолютно нормальное значение, даже достаточно высокое. Ну, на этом основании, в общем, дальше идет определенная динамика, конечно, все прекрасно знают сейчас об этом. Но, тем не менее, вот такая характерная динамика именно для ковида позволила выделить два фенотипа. Как меняется как бы в динамике развития дыхательной недостаточности. То есть вот в ранней стадии, то есть мы часто обнаружим высокую растяжимость, это выраженное нарушение реляционно-привязанных отношений, которое можно объяснить, по-видимому, исходя из всех происходящих, каким-то нарушением регуляции кровообращения, ну, ничем другим более, либо тромбоз. Это низкий вес легких, взаимосвязанные вещи, если объем сохранен, значит, соответственно, вес тоже не будет сильно изменен. И низкая легочная рекрутабельность, тоже взаимосвязанная вещь, потому что если, опять-таки, объем сохранен, нечего рекрутировать, и ответ на изменение давления будет небольшой. Как правило, как бы вот все особенности ОРДС, конечно, мы связываем с ранней стадией заболевания. Ну, позвольте, вот в данном случае, как выглядит картина КТ в ранней стадии заболевания. Ну, здесь уже, можно сказать, не совсем ранее, но
Характерной особенностью вот этой картины, что мы видим отсутствие консолидации, отсутствие градиент зависимых тазов, что очень достаточно часто мы наблюдаем так называемое типичное течение РДС. Больной получает оксигенотерапию большим потоком 10-15 литров, ну и применяется пронпозиция. Ну, характерный момент, у пациента нет тахипноя, ну и за кадром у него, в общем-то, нет выраженной диспноя. Динамика ситуации прогрессирует, и, в общем, появляются очаги консолидации, то есть идет какое-то изменение морфологии легких. Ну, кстати, у этого пациента это не было связано с разделением бактериальной инфекции, это как бы с развитием уже дальнейшего повреждения легких. И здесь мы уже видим участки консолидации. Хотя еще частота дыхания небольшая, и каким-то образом удается поддерживать ситуацию. Именно о чем говорил Александр Станиславович в этот период, с учетом того, что мы пытались пациентов как можно дольше проводить именно неинвазивную вентиляцию. По сути, мы выигрывали время, то есть давали возможность как пациенту самому победить инфекцию, а нам, в общем, основная цель поддержать его газообмен, поддержать другие гомеостатические параметры. Но чем опасно применение неинвазивной вентиляции в этот период, когда уже появляются первые признаки чувства диспноя, появляется тахипноя, появляется повышенное респираторное усилие, конечно, в рамках современных подходов, то может быть происходить уже повреждение легких не только вследствие патологического процесса, но и вследствие вот именно этого усиленного дыхания. Ну, я не буду повторяться, Александр Станиславович об этом подробно рассказывал. Ну, и в конце концов, когда повреждение прогрессирует, развивается так называемый фенотип H, то есть high, то есть это высокая эластичность, ну, соответственно, низкая растяжимость системы дыхания. Это большая фракция шунта, а это высокий вес легких, потому что это уже консолидированная легочная ткань, там увеличится количество воды. Ну и, безусловно, ну, здесь вопрос спорный, кстати говоря, вот, ну и по-видимому, это вот такая картинка уже больше похожа, так называемая, на типичный РДС, и можем ожидать появления рекрутабельности. Ну, кстати говоря, что наши данные не смогли подтвердить, и на этой стадии заболевания, как правило, все-таки пациентов в ковиде, которые вот получали у нас лечение в университете, как правило, большинство из них тоже не было хорошей рекрутабельности. Ну, вот так приблизительно выглядит КТ-картина. Кстати говоря, именно клинические особенности уже здесь, пронпозиция уже перестала оказывать свой позитивный эффект на оксигенацию, и повышение здесь ПДКВ использовалось 12-15 сантиметров. По сути, цифры подбирались вот по уровню оксигенации, какого-то изменения механики дыхания, при этом не отмечали. То есть вот именно с точки зрения механики дыхания рекрутабельности не было. Ну, честно сказать, в общем-то, данные в отношении фенотипов, они противоречивы. Не все авторы признают наличие этих четких фенотипов. Ну, вот, как пример публикации, что авторы данной публикации не нашли выраженных, в общем-то, разниц в комплайнсе. Ну и прогноз пациентов был плохой, когда все-таки растяжимость окончательно снижалась и поднимался додимер. Но почему такие данные противоречивы? Потому что в данном случае, конечно, оценить механику дыхания мы можем только при проведении инвазивной вентиляции легких. Мы прекрасно знаем, как, в общем-то, меняет вообще состояние пациента применение инвазивной вентиляции легких, особенно если еще присоединяется бактериальная инфекция. Поэтому, возможно, как раз это как бы просто уже в другую стадию заболевания. Мы получали эти данные и не смогли подтвердить эти два фенотипа. Похожие результаты в этом исследовании, что все-таки комплайнс снижается у этих пациентов в конце концов. Но в среднем все-таки автор отмечает, что, по крайней мере, в начале стадии заболевания комплайнс системы дыхания выше, чем при РДС другой этиологии. Кроме того, авторы все-таки отмечают, что рекрутабельность крайне вариабельная. И эффект ПДКВ в ряде случаев был, не всегда коррелировал именно с рекрутабельностью легких больного. Те же результаты, похожие результаты вот автора этой публикации, что все-таки почти там вот трети, даже больше пациентов рекрутабельность была низкая. То есть, ну, повторюсь, эти сведения отрывочные, то есть исследования ограниченные, но и, в общем-то, ну, не дают нам полностью представления, есть ли эти стадии. Ну, мое личное убеждение, конечно, эти два фенотипа, на мой взгляд, прослеживаются в течение заболевания наших пациентов, лечения этих пациентов. Ну и, конечно, здесь, в общем-то, этот концепт не подтверждает очень известная публикация, она тоже 2020 года, в ранний период, и здесь очень интересный дизайн. Авторы выделили три группы. Первая группа – это ОРДС, вызванный ковид, она в данном случае на рисунке посередине. Также они набрали 32 пациентов с традиционной ОРДС, но по принципу, чтобы был сопоставима степень нарушения отношений ПО2 к ФО2. И третья группа тоже набрали типичную ОРДС, только уже взяли пациентов, которые сопоставимы по комплайнс системы дыхания. Ну и после этого сравнили три группы. Выяснили, что, в общем-то, по сравнению ОРДС при ковиде, по сравнению при той же степени оксигенации, действительно комплайнс
системы дыхания оказался выше, воздушность легких выше. В общем-то, объем легких, более того, оказался выше по сравнению с группой пациентов, которым сопоставимый комплайнс при типичной ОРДС. То есть все-таки авторам удалось подтвердить, что в начальной стадии заболевания воздушность легких сохранена. Следующее. Более того, опять-таки, с помощью анализа данных компьютерной томографии удалось выяснить, что нет четкой корреляции между объемом повреждений легких и степенью нарушения оксигенации, что очевидно имеется при ОРДС типичной теологии. Причем в том случае, когда и в группе пациентов, где было сопоставимо нарушение оксигенации и где сопоставимо показатель механики дыхания. Это еще одна особенность, которую удалось подтвердить. Ну и, наконец, в заключение, в общем-то, авторы тестировали легкие, оценивали их регулярность с помощью изменения ПДКВ с 5 до 15 метров ртутного столба. Ну, что получилось, что с точки зрения механики дыхания пациенты группы ОРДС, вызванного ковидом, они оказались, с точки зрения, повторюсь, механики, нерекрутабельны. Но при этом изменение оксигенации все-таки авторы отмечали, работа, простите, указка, и все-таки с точки зрения оксигенации изменение ПДКВ давало эффект. Ну, собственно, что вот подтвердило данные и других авторов. То есть все-таки какие-то особенности течения дыхательной недостаточности при ковиде есть, ну и, наверное, выделение двух фенотипов – это очень уместное мероприятие. Ну вот теперь хотелось бы показать еще очень, процитировать еще очень интересную публикацию, где создали математическую модель с учетом данных КТ и степени нарушения оксигенации. Выяснили, что, в общем-то, если сопоставить степень нарушения оксигенации и то, что мы видим на КТ, объяснить столь высокую степень нарушения оксигенации можно только тремя причинами, что есть тромбоз сосудов, есть выраженное нарушение реляционно-пензионных отношений относительно сохранной легочной ткани, и имеется гиперперфузия, то есть нарушение механизма вазоконстрикции в области неаэрированной или консервированной легочной ткани. То есть по-другому как-то вызвать столь тяжелое нарушение оксигенации не представляется возможным вот в данном конверте. Ну, авторы вот тоже буквально в начале эпидемии, с учетом происходящего, что очевидно, что есть сосудистые нарушения, и сопоставив с тем, что у нас нет диспноя, предположили, что с учетом механизма проникновения вируса в организм, есть основания предполагать, что в первую очередь страдает рецепторный механизм восприятия гипоксемии, как с точки зрения регуляции дыхания, так и с точки зрения регуляторных процессов. Ну и чтобы это подтвердить, то они сравнивали это отек легких при, высотный отек легких, типичный ОРДС и отек при ковиде. Ну, характерная особенность в рамках такого обсуждения, что при ковид нет выраженной легочной гипертензии, что часто наблюдается при типичном ОРДС, и тем более при высотном отеке легких. Ну и с учетом вот этой возникшей концепции, что в основе развития дыхательной недостаточности все-таки лежит нарушение регуляции легочного кровообращения и тромбоз, было проведено множество исследований, чтобы подтвердить эту гипотезу. Ну, в частности, вот с самого начала простое КТ. Уже авторы тоже в самом на заре развития эпидемии выяснили, что даже при помощи нативного КТ есть признаки гиперперфузии поврежденной зоны, которые проявляются увеличением трубчатого размера сегментарных и субментарных бронхов. Следующая публикация, в общем, дан клинический пример лечения пациентки и исследование выполнено с помощью двухэнергетичного компьютерного дуоэнергии компьютерной томографии. На русский сейчас не смог привести правильно. Но что интересно, что авторы обнаружили с помощью КТ, что есть признаки гиперперфузии на границе консолидированной легочной ткани, и они также считали, что это признаки нарушения регуляции кровообращения. Ну, на мой взгляд, эта методика, несмотря на все ее достоинство, не очень очевидно показала эту проблему. Гораздо более очевидно эти изменения видны на субтракционной компьютерной томографии, где очевидно видно, что синий цвет – это гиперперфузия, красный цвет – это гиперперфузия. Если сопоставить с нативным КТ, видно, что мы наблюдаем гиперперфузию в области, где легочная ткань консолидирована, и наоборот, в относительно сохранных участках легочной ткани мы наблюдаем, что имеется гиперперфузия. То есть вот она, нарушение реляционно-перфузионных отношений в здоровой ткани и отсутствие гипоксической вазоконстрикции консолидированной легочной ткани. Тем самым, в общем-то, отчасти, мне кажется, это исследование еще раз подтверждает
гипотезы развития дыхательной недостаточности при ковиде. Ну, в общем-то, еще одно интересное исследование, это уже такая, сказать, менее точный метод, но зато вот он клинический более, потому что может быть проводиться у постели больного с помощью импедансной томографии. При перевороте положения изменения тела, да, в общем-то, есть что-то похожее на рекрутирование легочной ткани, изменяется перераспределение воздушности. Это синяя картина, синее изображение. В то же время происходит существенное переизменение перфузии. То есть можно предположить, что механизм такой эффективности пронт-позиции, кстати говоря, отвлекусь немножко, никогда мы так широко не применяли пронт-позицию, особенно у больных, которые находятся на самостоятельном дыхании. Традиционный подход, который там персистировал в предыдущие десятилетия, все-таки мы этот метод использовали, скажем, критических больных на релаксации уже, ну, при наличии критической гипоксемии. Здесь же как бы такой подход показался очень эффективным с точки зрения как раз основной концепции ByTime. И механизм эффекта пронопозиции, по-видимому, связан не с рекрутированием легочной ткани, а именно с переопределением перфузии. То есть мы меняем положение тела, находим оптимальное такое положение, где как бы наиболее вентилированные легкие лучше перфузируются. Поэтому не обязательно это на животе, это может на боку. Ну, в общем-то, у всех клинический опыт по этому поводу достаточно большой. Поэтому механизм, то есть пронопозиции, несколько иной. Ну и, наконец, еще одно исследование, где авторы, в общем-то, до конца не отвечают вопрос, что это тромбоз, либо настрадание микроциркуляции. Выделили 4 группы пациентов, у которых наблюдался рост дедимира, и одновременно пациент имелся разной компонент системы дыхания. Самая плохая группа – это там, где низкий был компонент и высокий дедимир. То есть, естественно, низкая летальность, но и нарушение перфузии легочной ткани. Кроме того, авторы с помощью компьютерной ангиографии выявили, в принципе, тромбоза легочных артерий. Ну, то есть какой вывод можно сделать? По-видимому, нарушение кровообращения легочного как связано как и с тромбозом, так и нарушение уже перфузии на уровне капилляров, то есть нарушение микроциркуляции. Ну, здесь вот как раз выживаемость, только раз при снижении комплайнс системы дыхания высокий дедимер, что продвижено всеми исследованиями, является очень нехорошим прогностическим фактором. Ну и в заключение, как бы подтверждение такого патогенеза дыхательной недостаточности, еще одно КТ нативное, где автор, почему-то у больных, который проводился уже ЭКМО, выявили, что у них, ну, выявили без причины очаги ишемии легочной ткани. То есть есть как бы на верхней картинке это в том случае, когда ишемия вызвана развитием тромбоэмболии, то есть когда она очень подтверждена, и нижний КТ это когда очень нет подтверждения, что в отношении тромбоэмболии легочных артерий, при этом очевидна ишемия легочной ткани. Конечно, авторы связывают это с тем, что уже нарушение происходит на уровне микроциркуляции. Ну и, в общем, параллельно как бы вот, разработка концепции патогенеза ОДС, конечно, вы все прекрасно знаете, что созвучно эта концепция – это развитие обструктивно-тромбовоспалительного синдрома легких. То есть именно причиной развития дыхательной недостаточности является нарушение микроциркуляции. Ну, безусловно, если нарушается как бы перфузия здоровых тканей, то есть применение вентиляции позитивного давления, конечно, обязательным эффектом должно увеличение объема мертвого пространства или вентиляционного отношения. Ну, собственно, вот это авторы этой публикации это подтверждают, что при развитии ковида увеличение объема мертвого пространства. То есть возникает ситуация, когда в классической физиологии у нас образуется алвеолярное мертвое пространство за счет того, что часть легких, нарушение идет регуляция кровообращения, часть здоровых легких не перфузируется. Ну, позвольте теперь вот наши небольшие результаты исследования, которые было произведено в университете. В частности, мы исследовали состояние микроциркуляции в области ногтевого ложа. Ну, это хороший доступ, он, может быть, не отражает, конечно, все системы нарушения микроциркуляции, но есть определенный выигрыш. В этой зоне капилляры находятся в горизонтальной плоскости, мы хорошо можем оценить степень агрегации, оценить скорость этих сосудов, ну и оценить периваскулярный отек. Но в данном случае, к сожалению, не первые сутки уже, но уже видно, что это 9 сутки заболевания, пациент находится в варит, появляется микроагрегат и снижается скорость движения крови в капиллярах. Ситуация, это, кстати, тот же больной КТ, который я показывал. Ну, дальше ситуация прогрессирует, с течением времени скорость дополнительно снижается, и микроагрегаты уже возникают в большинстве сосудов. Ну, я напомню, что, собственно, и в норме небольшие
участке агрегации присутствует при движении крови, потому что диаметр сосуда сопоставим с диаметром эритроцитов, поэтому транзитура образуется небольшая, но, конечно, не в таком количестве, в таком виде, как мы видим на этой картинке. Кстати, эта картинка получена с помощью микроскопии с очень большим увеличением. Ну и, наконец, когда ситуация опять прогрессирует, все это, ну, данного конкретного пациента не всегда повышается до димеры, мы видим, что уже появляется маятникообразное движение крови в капиллярах, микроагрегат, по сути, во всех капиллярах, ну и можно назвать, возникает картина капиллярного ареста. То есть, ну, в чем как бы еще как бы достоинство этого исследования, что все эти изменения, они намного опережают, в общем-то, развитие полиорганной дисфункции. Этим, по крайней мере, вот эти уже выраженные изменения мы наблюдали, когда у пациента работают почки, работает желудочно-кишечный тракт, он на сознании, то есть нет никаких признаков полиорганной дисфункции. Ну, естественно, кроме дыхательной недостаточности. Дыхательная недостаточность, как бы, легкие принимают основной удар этой инфекции. Ну и, наконец, уже чем это заканчивается, что уже полный капиллярный стаз, возникновение васкулярной зоны, ну и движение капилляров, кровь в капиллярах, по сути, отсутствует. Ну, к сожалению, вот рука умершего вот этого пациента, которого, к сожалению, нам не удалось спасти. Видно очевидное клиническое нарушение микроциркуляции. Но повторюсь, что, к сожалению, вот эти изменения были очень последовательны. Те, которые благоприятный исход пациента, все-таки признаки нарушения циркуляции быстро стабилизировались и не прогрессировали. У тех, которых, в общем-то, мы потом, ну, к сожалению, пришли к плохому исходу, ежедневно, то есть исходно у них уже при поступлении в реанимацию были серьезные изменения микроциркуляции, в частности, снижение скорости крови по движению капилляров. Ну и ситуация даже прогрессировала, по сути, без каких-то нюансов, то есть в одну сторону. То есть вот получается, что это, по сути, ранний маркер исхода заболевания. Ну, собственно, нас не это интересовало. Мы считаем, что это, собственно, отражает патогенез заболевания, в том числе патогенез развития дыхательной недостаточности. Кстати говоря, интересно, что еще вот эти микроситуации более выражены были у пациентов, у которых есть исходное нарушение морфологии капиллярного русла. Я напомню, что факторы риска развития ковида, тяжелого течения ковида, это гипертензия, хроническая сердечная недостаточность, диабет. Как раз у этой категории пациентов у них имеется, в силу как бы, их основного заболевания, у них уже исходно имеется нарушение морфологии русла. Ну и, может быть, как раз эта причина является их вот трудностью к этой заболеванию, с учетом того, что, по сути, это сосудистое заболевание получается. Ну и в заключение тот вопрос, который не дает до сих пор нет окончательного ответа, почему же все-таки нет диспноя, в крайне ранней стадии заболевания. Ну, по-видимому, окончательный ответ не получится, потому что до конца не ясно, собственно, источник его происхождения. Потому что диспноя формируется за счет, в первую очередь, хеморецепторов на кислород и на углекислый газ, за счет барорецепторов, которые находятся в легких, за счет там ретантов рецепторы, которые дают нам информацию о состоянии как бы бронхиального дерева. То есть, ну, естественно, что на чувство диспноя вызвано болевым ощущением и так далее. То есть, в общем, многофакторно как бы, все это комплекс причин, которые формируют это ощущение нехватки воздуха. Именно надо отличать диспноя от тахипноя и гипертноя. Они могут сопровождаться, но это немножко разные понятия. Ну, наиболее очевидным как бы, причиной развития диспноя является, конечно, повышение углекислого газа, как основного регулятора вообще респираторного драйва. Поэтому одно из таких типичных объяснений, почему все-таки диспноя не развивается, то, что, как правило, в начальной стадии заболевания гиперкапния не развивается. Даже называется цифра. Если у нас СО2 меньше 39, несмотря на выраженное снижение парциального давления кислорода в крови, чувство диспноя может не возникать. Второе, вот, кстати говоря, вот уже известное данное, что с увеличением возраста и у больных с диабетом вообще чувство диспноя менее выражено. Кстати говоря, и современные данные показали, как раз у этих пациентов чаще всего мы наблюдали именно отсутствие диспноя. Ну, здесь уже с точки зрения гипоксии как драйва, здесь вопрос сложный. То есть очевидно, что, в принципе, кислород, когда снижение ПО2 меньше 40, только тогда вот возникает устойчивый вот именно гипоксический драйв. То есть в диапазоне от 40 до 60 как бы эти изменения не очень выражены. Ну, здесь уже вопрос другой еще и переносимости гипоксемии. Ну, известно данно, что достаточно большой промежуток времени могут пациенты переносить снижение сатурации до 75-80%. Это были данные до ковида сейчас у больных, на альпинистах, прочее. То есть это человек может адаптироваться к такому гипоксемии. Ну и почему-то всегда вспоминают, что на чувство диспноя влияет биохимия, а именно сдвиг вправо кривой диссоциации гемоглобина. Ну, сложно сказать, почему влияет кривая диссоциация. Очевидно, что когда возникает тахипноя, у нас
малоэффективный ответ на оксигенацию, но у нас меняется состав аллерного газа, уменьшается СО2, чуть больше повышается ПО2. Это, пожалуй, единственное рациональное объяснение тахипноя при развитии гипоксемии. При развитии гипокапнии повышается аффинитет гемоглобина кислорода, но и в каком-то степени у нас сатурация поддерживает более высокие значения. При, наоборот, развитии снижения появления ацидоза, ситуация обратная, то есть аффинитет снижается, но и улучшается передача ткани кислорода. Ну, на мой взгляд, неочевидное объяснение. Все-таки основная, все-таки вернусь, все-таки на мой взгляд, основная как бы причина отсутствия дипноя – это как раз сопутствующее заболевание. Это сохраненный объем легких, это ключевое отличие от других случаев гипохимической дыхательной недостаточности, ну и нормальный уровень СО2. Ну и напомню, что диспноя все-таки является маркером плохого течения. Если появляется диспноя, это риск самоповреждения легких, ну вообще это критерий прогноза. Кстати говоря, вот эти данные в отношении диспноя были получены уже еще не на больных ковид. Давно замечено, что если в процессе лечения с помощью неинвазивной вентиляции больных с гипохимической дыхательной недостаточностью, диспноя свидетельствует о не очень хорошей ситуации и ухудшает прогноз заболевания. Поэтому, но скорее, на мой взгляд, диспноя появляется когда уже в артериальной крови начинается рост СО2. Ну и второе, это когда уже объем повреждения легочной ткани достаточно большой. Вторая причина появления диспноя. То есть, ну, конечно, в этом смысле он абсолютно популярный маркер течения процесса. Ну, заканчивая доклад, еще хотелось бы в отношении нарушения диффузии. То есть в острый период, в общем, как-то мы не очень можем диагностировать, какой вклад вносит нарушение диффузии, развитие гипоксемии. Но у пациентов, которые уже принесли тяжелый ковид, оказалась диффузия, ну вот все знаем, что даже на бытовом уровне очень часто пациенты, которые принесли тяжелый ковид, жалуются на усталость, слабость, ну, такого рода пациенты. И, возможно, все эти жалобы связаны с тем, что существенно нарушается диффузионная способность легких. Это как раз наиболее типовой вариант, но как бы вот последствий принесенного ковида. То есть он в очень большом проценте, 80%, что ли, в более той или иной степени, при тяжелом течении ковида, в общем-то, эти изменения могут быть достаточно выражены. Ну, в заключение доклада, то есть можно сделать резюме. Какие все-таки отличия развития дыхательной недостаточности в патогенезе? Именно что, да, механизмы, в принципе, все те же универсальные, шунт и нарушение реляционно-перфузионных отношений, но все это возникает за счет нарушения регуляции перфузии и развития внутрисосудистых тромбозов, в том числе на уровне микроциркуляции. Коллеги, спасибо за внимание.